Миллионер и генеральный директор посмеивались над своей скромной сотрудницей, но когда она появилась на гала-вечере, он остался без слов. Конференц-зал Carter Enterprises сверкал современным блеском, наполнившись одними из самых умных людей в индустрии. Сотрудники сидели в идеально сидящих костюмах, дизайнерских платьях и лакированных туфлях, за исключением одной. Эмма Брукс расположилась в дальнем углу длинного зеркального стола. Ее простой бежевый свитер казался слегка поношенным, а черная юбка была скромной и непримечательной. В отличие от коллег, она не носила брендовых вещей и не держала в руках сумку, стоимость которой могла бы покрыть месячную зарплату. Николас, генеральный директор компании, сидел во главе стола с уверенностью и силой. Его острые голубые глаза скользили по комнате, пока собрание не стало завершаться. Атмосфера немного разрядилась, но только на мгновение. Его взгляд снова остановился на Эмме, и на лице мелькнула легкая усмешка. Тон был легким, но в голосе звучала какая-то резкость. «Прежде чем мы разойдемся, у меня есть одно замечание», — сказал он. В комнате воцарилась тишина. Эмма подняла взгляд. Ее лицо оставалось спокойным, но в глазах появился вопрос. Николас слегка наклонил голову, оценивая ее от головы до ног. «Интересно. Мне кажется, что некоторые сотрудники думают, что на них это не распространяется», — задумчиво произнес он. Некоторые переглянулись, и в воздухе повисла неловкость. В животе Эммы словно завязался тугой узел. Он говорил о ней, она чувствовала на себе взгляды и читала безмолвное осуждение. Сохраняя невозмутимость, она сложила руки на столе. «Я не знала, что для компетентности необходим определенный гардероб, мистер Картер», — спокойно ответила она. Николас усмехнулся, явно получая удовольствие. «Конечно, нет. Но восприятие важно, мисс Брукс. Если вы рассчитываете на продвижение, стоит задуматься о том, чтобы выглядеть соответствующе». Пальцы Эммы крепче сжали ручку. Ей хотелось ответить, бросить колкое замечание в ответ на его улыбку, но вместо этого она сделала вдох, выпрямила спину и встретила его взгляд твердо, без малейшего сомнения. «Я учту это», — ровным голосом сказала она. Затем спокойно собрала вещи и вышла из комнаты. Николас проводил ее взглядом, все еще ухмыляясь, но почему-то у него не покидало ощущение, что он ее недооценил. Как только дверь в комнату отдыха закрылась за Эммой, ее раздражение прорвалось наружу. Мода? Ей было наплевать на моду. Она продвигалась вперед не благодаря связям или эффектному имиджу, а благодаря труду, долгим ночам, ранним утрам и бесконечному упорству. И все же Николас Картер, человек, который, вероятно, ни разу в жизни не сталкивался с настоящими трудностями, посчитал, что ее ценность определяется одеждой. Это было невыносимо. «Эй, ты в порядке?» Эмма обернулась и увидела Мию, коллегу, одну из немногих, кто не играл в корпоративные игры. Эмма тяжело вздохнула, потирая виски. «Николас Картер, самоуверенный, невыносимый. Вот и все». Мия ухмыльнулась. «Расскажи мне что-нибудь новенькое». Эмма усмехнулась, несмотря на раздражение, но затем глаза Мии засверкали. «Ты собираешься на корпоративный гала-вечер в следующие выходные, правда?» «Да», — замялась Эмма. «На самом деле я не планировала». Мия ахнула. «Ты что, серьезно? Даже не думай отказываться». Она наклонилась ближе. Ее лицо светилось озорством. «Представь только. Шанс показать мистеру «одевайся для успеха», что его мнение ничего не значит. Доказать, что тебе не нужно его одобрение, чтобы заставить его замолчать». Эмма задумалась. Ей было все равно на впечатление, которое она производит на Николаса, но напомнить ему, что ее ценность определяется не одеждой, а вопреки ей, стоило попробовать. Она кивнула. «Ладно, сделаем это». Ежегодный гала-вечер Carter Enterprises был настоящим праздником роскоши, проводившимся в величественном бальном зале, где под потолком сверкали хрустальные люстры. Зал заполнили представители элиты Нью-Йорка, влиятельные бизнесмены, знаменитости и светская верхушка собрались на мероприятии. Николас Картер, как всегда, прибыл в идеально сидящем черном смокинге, излучая уверенность.
Он обменивался любезностями с инвесторами, поддерживал легкие беседы, но его мысли возвращались к Эмме Брукс. Почему она продолжала появляться в его воспоминаниях? Потому что она не сдалась, не отвела взгляд, и это было редкостью. Конечно, он не считал ее женщиной, которая появляется на таких мероприятиях. Он был уверен, что она либо не пришла, либо, когда она вошла, в зале сразу стих весь шум. Николас повернулся словно инстинктивно и замер. Эмма Брукс — та самая женщина, которую он недавно осуждал за отсутствие вкуса. Она появилась в изумрудном платье, которое элегантно подчеркивало ее фигуру, а ее волосы мягкими волнами спадали на плечи. Легкий макияж лишь подчеркивал выразительность ее глаз. Она не пыталась выглядеть дорого, но была невероятно привлекательной. Николас не мог оторвать от нее взгляда. Та, кого он считал недостойной внимания, теперь излучала безупречное спокойствие. В ее походке читалась уверенность и сила. И впервые в жизни Николас Картер оказался без слов. Он всегда контролировал себя, людей и ситуацию вокруг, но этот вечер что-то изменил. И впервые за долгое время он не знал, как справиться с этим. Увидеть, как Эмма Брукс превращается из незаметной сотрудницы в женщину, которая привлекает внимание только своим присутствием, было неожиданностью. Это не объяснялось вопросом, что она наденет сегодня, или встретится ли она с ним взглядом так же, как в ту ночь. И что хуже всего, он ненавидел видеть, как другие мужчины замечают ее. Это произошло в понедельник утром. Николас, как всегда, пришел в офис рано, но на этот раз увидел сцену, которая заставила его кровь закипеть. Эмма стояла у кофемашины, смеясь над чем-то, что сказал Нил, один из молодых руководителей. Он был обаятельным, уверенным в себе и, похоже, слишком заинтересован в ней. Николас сжал челюсть. С каких пор она так улыбается Дэниелу? Почему это его так задело? Он не был ревнивым, это было бы нелепо, но он не мог отделаться от чувства раздражения. Он подошел к ней и положил руку ей на спину, ведя ее в сторону конференц-зала. В груди Николаса вспыхнуло раздражение, и он был рассеян оставшуюся часть утра. Позже, когда Эмма прошла мимо его офиса, уверенная в себе, как всегда, он сделал нечто, что было совершенно несвойственно ему. «Мисс Брукс», — позвал он ее. Эмма остановилась и повернулась к нему. Ее выражение оставалось непроницаемым. «Да, мистер Картер», — ответила она. На мгновение Николас замялся. Обычно слова сами слетали с его губ. Колкие замечания, легкие насмешки. Но сейчас, глядя на женщину, которая так ловко его одурачила, он просто выдохнул. «Забудьте», — сказал он. Эмма слегка подняла бровь, но не задала ни одного вопроса. «Хорошо», — спокойно ответила она и ушла, будто этот разговор не значил для нее ничего. Это злило его еще больше. Николас Картер не был мужчиной, которого могли игнорировать, а Эмма Брукс, похоже, начала делать это своей привычкой. С тех пор, как прошел гала-вечер, она была вежлива и профессиональна, но холодна, и это сводило его с ума. Поэтому он решил сделать то, что умеет лучше всего — найти способ поставить ее на место. Это произошло после собрания отдела, когда сотрудники начали покидать конференц-зал. Эмма шла первой, преграждая ему путь. «Мисс Брукс», — сказал он. Она подняла взгляд, ее карие глаза оставались спокойными, но настороженными. Эмма наклонила голову, явно развлекаясь. «Не знала, что мое внимание так важно для вас», — ответила она. Его голос звучал гладко, но напряженно. «После гала-вечера вы внезапно потеряли всякий интерес ко мне». Эмма подарила ему легкую, но совершенно равнодушную улыбку. «А я не знала, что у нас вообще были глубокие». Николас сузил глаза, наблюдая за Эммой. Он ожидал, что она начнет нервничать, заикаясь, что ее уверенность сломится, но вместо этого она оставалась спокойной, что его до глубины души раздражало. И это вызвало у него ошибку. Он усмехнулся, его голос стал холодным. «Значит, все это было просто спектаклем? Ты нарядилась, чтобы произвести впечатление? И теперь, когда все увидели, можно снять маску». Едва успел он произнести слова, как в ее глазах мелькнуло нечто пугающе холодное. Это было не злость, а разочарование. Эмма тихо, без тени веселья, усмехнулась. «Я должна была догадаться», — пробормотала она. Николас нахмурился. Она встретила его взгляд спокойный, но резкий, как лезвие.
Что бы я ни делала, как бы ни старалась, ты всегда будешь видеть во мне ту самую девушку, над которой смеялся на той встрече. Мне не нужно твое одобрение, мистер Картер», — оборвала его она. И, не сказав больше ни слова, Эмма прошла мимо, оставив Николаса стоять будто парализованного. Впервые в жизни он не знал, как исправить то, что только что разрушил. Николас был человеком привычки. Он любил порядок и контроль. Но после той встречи с Эммой, той, где она посмотрела на него с ледяным разочарованием перед тем, как уйти, он чувствовал только беспомощность. Сначала он убеждал себя, что это не важно, что она не важна, но вскоре стал замечать вещи, которые раньше игнорировал. Не только ее неизменную уверенность или то, как гордо она держала голову, несмотря на все. Нет. Он начал замечать, как она приходила на работу первой и уходила последней. Как она решала проблемы, не дожидаясь, пока они дойдут до него. Как даже самые новые сотрудники тянулись к ней. И вот однажды, проходя мимо комнаты отдыха, он увидел нечто, что заставило его замереть. Он заметил стажера, нервно готовившегося к чему-то, и вдруг рядом оказалась Эмма. Она опустилась на корточки, помогая девушке собрать все, мягко ее подбадривая. Эмма терпеливо объясняла стажеру задание. Она не искала признания, не ждала похвалы. Она просто заботилась. Что-то болезненно сжалось у него в груди. Неужели он был так ослеплен своими предвзятыми мнениями, что не видел, кем она была? Впервые Николас задумался, а вдруг он ошибался в Эмме все это время? Обычно это был бы просто деловой ужин. Группа топ-менеджеров собралась в ресторане высокого класса для переговоров. Николас слушал разговоры, но его внимание ускользало. Вернее, ускользала она. Эмма, сидя за столом, держалась наравне со всеми, обсуждая вопросы с таким увлечением, что это не могло не привлечь внимания. И, как оказалось, не только его. На другом конце стола сидел Вик, один из бизнес-партнеров компании. Безупречно одетый, с харизмой, он с нескрываемым интересом наблюдал за ней. Николас мгновенно заметил, как он наклонялся ближе, как его взгляд не отрывался от Эммы. И вот, когда Виктор поднял бокал, он с улыбкой произнес: «Мисс Брукс, должен сказать, вы впечатляете. Как насчет ужина только вдвоем?» В зале повисла тишина. Эмма на мгновение замешкалась. Не от смущения, а потому что предложение застало ее врасплох. Но она не успела ответить, как Николас резко вмешался. «Она занята». Его голос звучал уверенно, с оттенком чего-то, что невозможно было спутать с чем-то другим, а собственничество. Он схватил ее за запястье и подтянул к себе. «Нам нужно поговорить», — пробормотал он, ведя ее на террасу. Оказавшись снаружи, Эмма вырвала руку. «Что, черт возьми, это было?» — воскликнула она. Николас провел ладонью по волосам, явно раздраженный. «Ты правда думаешь, что можешь пойти на ужин с кем угодно?» Эмма скрестила руки на груди, на ее губах мелькнула ухмылка. «Ты серьезно? Сейчас ты пытаешься решать, с кем мне можно ужинать, а с кем нет?» Эмма чуть приподняла бровь. «Почему это тебя волнует?» — спросила она, не сводя с него взгляда. Николас отвел глаза, но всего на мгновение, и этого было достаточно, чтобы она заметила проблеск неуверенности в его глазах. «Я не хочу, чтобы тобой воспользовались», — наконец выдавил он. Эмма внимательно его изучала, как будто пытаясь разгадать скрытое значение его слов, и вдруг до нее дошло. «О, Боже!» — прошептала она, осознавая очевидное. «Ты ревнуешь?» Николас застыл. «Я не...» Эмма рассмеялась тихо, с чувством. «Знаешь, ты еще как ревнуешь?» Он стиснул зубы. «Возвращайся внутрь, Брукс», — сказал он, стараясь сохранить спокойствие. Эмма развернулась, но на ее лице было видно, что она явно наслаждается моментом. Николас тихо выругался себе под нос, потому что понимал, она права. Он ревновал и совершенно не знал, что с этим делать. После той ночи что-то изменилось. Николас оставался собой, все таким же самоуверенным и холодным, но он стал избегать колких замечаний в ее сторону. Он начал замечать, когда она перегружена работой, и помогать ей, но так, чтобы она не заметила. Например, когда она утопала в бумагах, а через некоторое время половина документов исчезала с ее стола, уже обработанная и подписанная раньше срока.
Или когда ее ноутбук ломался, и прежде чем она успевала подать заявку в техподдержку, на ее столе появлялся новый. Эмма не верила, что это как-то связано с ним, пока однажды вечером она не поймала его. Она забыла свой телефон в конференц-зале и вернулась за ним. Проходя мимо своего стола, она остановилась. Николас стоял у ее стола, не замечая ее. Он небрежно положил завернутый сэндвич рядом с ее ноутбуком. В тот момент она увидела его настоящего, не беспощадного генерального директора, не самодовольного бизнесмена, а просто человека, который, несмотря на все усилия, начинал заботиться. Что-то теплое и странное вспыхнуло у нее в груди. Может быть, Николас Картер вовсе не такой ужасный человек? Николас Картер никогда не боялся ничего. Он вел многомиллиардные сделки, легко общался с безжалостными бизнесменами, контролировал целую корпорацию. Но это было пугающе. Последние недели он наблюдал, как Эмма Брукс незаметно разрушает стены, которые он возводил вокруг себя годами. И что хуже всего, он позволял ей это. Он начал замечать ее так, как не должен был. Как она прикусывает губу, когда глубоко задумалась, как отбрасывает прядь волос за ухо, когда злится. Это цепляло его мысли, не давая сосредоточиться. Как она спорит с ним, бросает вызов, оставаясь самой собой. И как в ее присутствии все в его жизни вдруг перестает быть понятным и предсказуемым. Это чертовски его пугало, потому что он знал, чем заканчиваются такие истории. Любовь — это не роскошь, которую он мог себе позволить. Он видел, как рак его родителей стал причиной их разрыва. Отец ставил компанию на первое место, мать умоляла о времени, внимании, о том, чтобы он просто был рядом. В конце концов она ушла, и Николас поклялся, что никогда не допустит, чтобы это случилось с ним, что никогда не позволит чувствам сделать его слабым, поэтому он принял решение. Глупое, болезненное. Он оттолкнул ее, пока еще мог, пока не потерял контроль окончательно. Эмма шла в сторону конференц-зала, когда услышала его голос. Она не собиралась подслушивать, но потом услышала свое имя и замерла. Дверь была приоткрыта. Внутри Николас разговаривал с Виктором Блэквеллом, тем самым партнером, который приглашал ее на ужин. Виктор усмехнулся, и сердце Эммы забилось быстрее. Она ждала, надеялась, хотела услышать, как Николас опровергнет его слова. Но когда он заговорил, его голос был ровным, холодным и чуждым. «У меня нет времени на подобные отвлекающие факторы». Эмма замерла. Виктор приподнял бровь. «Отвлекающие факторы?» — спросил он. Николас устала. Она сжала челюсти, ощущая резкую боль, пронизывающую ее грудь. «Я была дурой», — подумала она. Эмма позволила себе поверить, что Николас Картер — тот самый самовлюбленный SEO, который когда-то насмехался над ней, смотрел свысока, мог по-настоящему заботиться. Что он мог быть больше? Но она ошибалась. Он никогда не видел в ней ничего, кроме мимолетного развлечения, чего-то временного. Эмма развернулась и ушла, не дождавшись продолжения. Она уже слышала достаточно. В тот вечер она не вернулась домой. Вместо этого направилась в офис, прямо к своему столу, где уже ждало ее заявление об увольнении. Утром, когда сотрудники приходили и уходили, а партнеры меняли союзников, а любовники исчезали, как это и бывает в жизни, Эмма ушла. И вместе с ней исчезло нечто важное. Что-то в нем сломалось. Он сказал себе, что это не важно. Она была просто сотрудницей, ничего больше. Но с первым же днем без нее он почувствовал пустоту, как кофе в кабинете отдыха, как скучные собрания без ее резких возражений, как офис, ставший холодным и безжизненным. Работа потеряла смысл, числа сливались в один поток, прибыль уже не вызывала восторга, потому что все это не имело значения без нее. Тогда его осенило. Он ошибался во всем. Эмма была не просто сотрудницей, не просто отвлекающим фактором. Она была единственным человеком, который когда-либо действительно видел его. И он ее потерял. Но он не мог позволить, чтобы их история закончилась так. Он нашел ее. Это заняло время, но он не сдавался. Эмма начала работать с некоммерческой организацией, помогая молодым женщинам в бизнесе, и должна была выступить на благотворительном вечере. Николас не колебался. Он приехал на мероприятие в своем привычном, идеально сшитом костюме. Но в этот раз он был здесь не как генеральный директор Николас Картер, а просто как мужчина, который любит.
Как только он вошел в зал, его взгляд сразу остановился на ней. Эмма, вдохновляющая, блестящая, ведя свою речь перед публикой, была ослепительна. Николас понял, что никогда в жизни не желал чего-то так сильно, как ее. И как только она закончила, еще до того, как стихли аплодисменты, он направился к ней прямо на сцену. В зале повисла тишина. Эмма повернулась, ее глаза расширились от удивления. «Николас?» — произнесла она. Он глубоко вдохнул, крепче сжав микрофон. «Я ошибался», — признался он. В зале прокатился гул недоуменных шепотов. Эмма смотрела на него. Ее сердце бешено колотилось. Николас сглотнул. Он никогда не делал ничего подобного, но ради нее был готов на все. «Я судил тебя потому, как ты выглядишь», — сказал он. «Я отверг тебя, потому что был слишком высокомерен, чтобы увидеть, кто ты на самом деле». Эмма держала дыхание, Николас сделал шаг вперед. Ему было все равно, что за ними наблюдают. «Я думал, что у меня нет времени на любовь», — продолжил он. «Я считал, что это делает меня слабым». Его голос сорвался на шепот. «Но потом ты ушла, и я понял. Единственное, что делает меня слабым, — это потеря тебя». Глаза Эммы заблестели. «Я люблю тебя, Эмма», — произнес Николас. Его голос был наполнен искренностью и силой. «Мне плевать на прошлое. Мне плевать на все, кроме тебя». Толпа замерла, ожидая ее ответа. Эмма столько недель пыталась забыть его, убеждала себя, что Николас Картер недостоин ее. Но сейчас, глядя ему в глаза, видя в них правду, уязвимость, любовь, она знала, что он не лжет. Это был не тот холодный, самоуверенный мужчина, которого она встретила несколько месяцев назад. Это был человек, который изменился ради нее. Слезы скользнули по ее щекам, она медленно вдохнула, пытаясь унять дрожь, и улыбнулась. «Идиот!» — прошептала она. Николас выдохнул, коротко рассмеявшись. «Да», — согласился он. Эмма кивнула. Зал взорвался аплодисментами, но Николас не слышал их. В следующую секунду Эмма оказалась в его объятиях, и их губы встретились в страстном поцелуе. Ее губы прижались к его, и Николас почувствовал, как все в мире стало на свои места. Он, наконец, понял, что нашел нечто гораздо более ценное, чем все деньги и власть. Когда-то он считал любовь слабостью, но теперь знал, что был неправ. Сегодня он стоял в саду, освещенном мягким золотым светом среди белых роз, ожидая единственную женщину, которая имела для него значение. Эта ночь была тем, ради чего он жил. Последний год он доказывал Эмме свою любовь не только словами, но и поступками. И вот теперь, наконец, настало время сделать следующий шаг. Когда Эмма вошла в сад, ее глаза расширились от удивления. «Николас, что все это значит?» — спросила она, тихо оглядывая мерцающие огоньки и дорожку из свечей, ведущую к накрытому на двоих столу. Николас улыбнулся и взял ее за руку. «Всего лишь небольшой ужин», — ответил он, ведя ее к столу. Она прищурилась. «Николас Картер не делает ничего небольшого». Он усмехнулся, но в его взгляде мелькнула нерешительность. Они ужинали, смеялись и разговаривали, но Николас едва слышал ее слова. В его голове была лишь одна мысль. Через мгновение он изменит их жизни навсегда. Когда ночь близилась к концу, он встал, на мгновение залез в карман. Дыхание Эммы сбилось. Николас опустился на одно колено и открыл бархатную коробочку. Внутри сверкало кольцо, изящное, элегантное, как она. Впервые в жизни Николас Картер смотрел на кого-то не как на сделку, не как на выгодное вложение, а как на свое будущее. «Эмма Брукс», — произнес он, его голос был ровным, но наполненным эмоциями. «Раньше я думал, что любовь — это отвлекающий фактор. А потом ты вошла в мою жизнь, и все остальное потеряло смысл». Глаза Эммы наполнились слезами, Николас глубоко вдохнул. «Ты изменила меня. Ты сделала меня лучше, и теперь я не могу представить ни одного дня без тебя». Ее губы дрогнули от сдержанного вздоха. «Так вот», — продолжил он, его сердце билось так сильно, что, казалось, могло вырваться из груди. «Эмма, ты выйдешь за меня?» На мгновение воцарилась тишина, а затем сквозь всхлип она прошептала: «Да,
Потом громче, с улыбкой: «Да, Николас, 1000 раз да». Николас выдохнул, даже не осознавая, что все это время задерживал дыхание. Он скользнул кольцо на ее палец и тут же притянул ее к себе, заключив в самый глубокий, самый искренний поцелуй в своей жизни. И в этот момент он понял, он нашел свое навсегда. Год спустя их свадьба была похожа на мечту. Но не из-за роскошного зала или дорогих деталей, а потому что она была настоящей. Когда Эмма шла по проходу, глядя прямо в его глаза, Николас понял: никогда в жизни он не был так уверен в чем-то. Но важнее самой свадьбы было то, что они создали вместе. Используя страсть Эммы и ресурсы Николаса, они основали инициативу Брукс Картер, программу, помогающую молодым женщинам строить карьеру в бизнесе, давая им наставничество и возможности, которые Эмма когда-то добивалась в одиночку. Их дни были наполнены смыслом, их ночи — тихими разговорами и любовью, и каждое утро, просыпаясь рядом с женщиной, которая изменила его жизнь, Николас знал: он нашел то, что нельзя купить ни за какие деньги. Счастье, любовь, будущее, ради которого стоило все. Когда-то он думал, что успех — это главное, что власть, богатство и контроль — единственные вещи, которые имеют значение. Но потом появилась Эмма Брукс. Она была не просто сотрудницей, не просто мимолетным увлечением. Она стала его самым сложным испытанием, самым важным уроком, самой большой любовью. И в конце концов она его изменила. Не сила, не деньги, а она. Теперь они стояли вместе не просто как муж и жена, а как партнеры в жизни, в любви, в цели. Потому что любовь — это не просто найти кого-то, это выбирать его каждый день.